Так, всем привет! Поздоровайтесь с подписчиками. Это выложишь на YouTube. Да, иди на корабль. Да, мы и так знаем. Это ее мама. Очки мы сюда положим. Да. Они не слетят. Точно? Да. И... Я буду вот так вот держать. Нет, ты должна держаться за эти. Лучше. Ладно, давай. Иди на корабль. Иди. Короче, вот это поле, а это Рита, если что. И еще я. Так что здорово, пираты. Короче, они будут на каком-то из кораблей. 100 лайков, прокатимся. Ну ладно. Окейшки. Ну чё, вы двое готовы? Да подожди, еще не. Ладно. Блин, помню, вот реально я помню, как я там каталась, мне там стрёмно было. Так что я в пас. Опа, Рита зашла и Поля. Ща они вот там вот. Можете идти. Чуть-чуть, пока не сильно нервничаешь. Хорошо. Так. Вы как там? Ладно, хорошо. Окей. Ребята, вот если честно, я даже не знаю, как передать это сейчас. Помню, я прошлый раз, когда я шла с Ритой на тот самый корабль, я там орала, блин, просто капец. Это для меня было стрёмно. Так что лучше не надо. Вот они там. Их сейчас тут будут раскатывать. Девочки, улыбаемся и машем. Ну, сейчас пойдет стрёмное. Сейчас вы увидите, что именно. Так. Вот. Так. Они там. Вот девочки. Блин. Вот девочки. Вот они там. Ну все. Девочки, держитесь! Реально, блин, у них реально, я не знаю, что у них там происходит, но это реально просто невыносимо. Блин, мне реально помню, вот где-то вот тут вот примерно, вот я с Ритой каталась на этой корабле, и я там, ну реально, просто орала. Ребят, лучше думайте сначала, а потом уже говорите, на каком аттракционе. Девочки, вам там нормально? Ой, все, им капец. Им реально точно капец. И-то там закрыли немного. Блин. Ну это реально просто жуть. Я реально орала. Да уж. Вроде нормально. Ну да, но девочки реально там катаются, тетя Надюша. Повизгивают. Да, не то слово. Это мама Надюши. Где они там? Ну, блин, это... Короче, вы и так поняли, что тут катаются. Ребят, поставьте лайк и подпишитесь на наш канал Аня и Рита и Поля. Вот. И мы будем еще такие, наверное, видео снимать.
на этом все. Всем пока, короче. Хотя нет, мы не прощаемся. Блин, вот... Девочки, вам там нормально хоть? Сейчас их... Наверное, скорость там добавили. Все, что ли? Не знаю. Может быть, да, может быть, нет. Я не знаю. Все. Не, ну не так и страшно. Ну, для меня было страшно. Короче, мы еще с вами не прощаемся. Да, пока что. Девочки, вам как там было? Вам как? Нормально? Рита. Расскажи Еще. ощущения. Ну, ощущения какие? Все нормально. Вообще почти не страшно. Нормально. Это как колесо обозрения. Ну да уж. Вот это, ну, короче... А ну-ка, дай посмотреть. Я еще снимаю, алло. Господи. Ну, какие эмоции, говорите? Сумасшедший человек, эмоции, все. Де- Девочки, вы можете сказать, какие у вас эмоции? Не могли вы? Эмоции. Какие у вас? На колесо обозрения. Да. Ну, короче, девочки, давайте прощаться. Всем Всем пока. С вами